Здравствуйте и процветайте, искатели истины в потоке мистики. Я продолжаю вас знакомить со своей авторской колодой. Авторской колодой, описание которой есть под каждым видео. Там же есть и ссылка на плейлист, в котором собраны все карты с описанием по сферам. Сегодня мы с вами продолжим знакомиться с картой «Костер» и рассмотрим ее в сфере, если она выпадает на поиск духовного пути. Многие сферы мы уже рассмотрели. Сегодня у нас сфера духовного пути. Карта «Костер» в контексте духовного поиска – это символ радикальной трансформации и очищения через огонь. Вот это не мягкий свет свечи, а мощная стихия, которая не оставляет шанса старому и отжившему. Конечно же, эта карта предполагает очищение огнем. На пути самопознания эта карта означает этап алхимического обжига. Чтобы родилось что-то новое, старые убеждения, эго-программы, ложные идеалы должны сгореть. Эта карта говорит, что квирент находится в точке, где нужно отбросить все лишнее. Это может быть болезненно, но это необходимо для продвижения вперед. Безусловно, говорится об очищении кармы, сгорании кармы. Часто это трактуется как завершение сложного цикла, когда сгорают старые долги и привязанности. Но вот эти вот фигуры с вилами на заднем плане – это тени прошлого. Обратите внимание на эти силуэты. В духовном аспекте они символизируют, во-первых, коллективное бессознательное или осуждение. Страх перед тем, что скажут люди, или давление традиций, которые пытаются удержать вас в узких рамках. Либо же второй вариант – это могут быть внутренние демоны, прошлые ошибки или страхи, которые пытаются подколоть вас, пока вы проходите через трансформацию. Карта говорит о том, что нужно сосредоточиться на внутреннем свете, не оборачиваясь на эти тени. Сама женская фигура говорит о смирении. Женщина на карте сидит спокойно, ее руки сложены в жесте, похожем на принятие. Это говорит о принятии своей судьбы. Духовный путь сейчас требует не борьбы, а глубокого доверия процессу. Несмотря на угрожающие тени и близость пламени, женщина остается сконцентрированной на пламени. Это указывает на то, что истинный дух неуязвим для внешнего огня. Конечно же, огонь может выступать как символ инициации. Говорится о пробуждении. Возможно, квирент чувствует прилив колоссальной энергии, кундалини или творческий огонь, который трудно контролировать. В поисках пути эта карта служит маяком. Огонь виден издалека. Ваше духовное преображение станет заметным для окружающих и может либо согреть их, либо испугать. Духовный путь квирента сейчас проходит через стадию интенсивного обновления. Это время высоких температур в душе. Совет эта карта дает такой: не бойтесь терять то, что уходит на духовном пути. Позвольте огню забрать все наносное, лишнее, тянущее вас назад. Ваша задача – сохранить внутренний покой и верность себе, даже если кажется, что мир вокруг пылает или настроен враждебно. Если у вас есть другие какие-то ассоциации или есть что дополнить,
то, пожалуйста, поделитесь в комментариях. Оставляйте лайки, не забывайте подписываться и ставить колокольчик, чтобы не пропустить новые видео, которые будут выходить каждый день.